Теремок ТВ. Наша тыква стала еще больше. В этом году я точно выиграю конкурс на самую большую тыкву. Пампкин. Тыква. Пампкин означает тыква. Тыква. Пампкин. Тыква. Пампкин. Давайте скажем вместе. Пампкин. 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 Повторяй за нами. Пампкин! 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 Отлично! Это наша самая большая тыква! Но я же просил! Бэм-бэм, если ты будешь продолжать есть все наши тыквы, мы никогда не сможем вырастить самую большую для конкурса! Ждали. А где наша большая тыква? Пампкин! Эй! Это мой отпечаток! Я не знаю, о чем ты говоришь! Это наша метка! Я вырастил ее! Скажи, Бэм-бэм! Ну, ты сказал, что вырастил, значит, вырастил. А сейчас мы отправляемся на конкурс за главным призом. Эй, верните нам нашу тыкву. Скорей, лошадка! Скорей!
всмятку. Теперь никому не достанется приз за самую большую тыкву. Но мы можем испечь самый большой в мире тыквенный пирог. Вот так. О, как же вкусно! Погоди! Если мы больше не можем участвовать в конкурсе больших тыкв, но ведь мы можем участвовать в конкурсе больших пирогов! Если победим, разделим приз поровну. И пирог! А теперь можно его съесть? Конечно, можно! Ура! Это лучший тыквенный пирог! Pumpkin pie! До встречи!